больные полив тут будут подниматься на каталке и вот сюда вот так по проходу сюда их будут завозить и тут отдельно видите, вход для сотрудников отдельно отгорожено стеклянно но отгорожено а здесь для поступления больных. все и завозят по каталке завозим по отделениям для сотрудника отдельный вход помещения, где, где они могут переодеваться, раз помещение. Здесь отдельно душ, туалет. Здесь предусмотрено много душевых, они тут просто закрыты, и туалетов тоже, чтобы сотрудники могли принимать душ. Видите, сколько много. И вот тут еще тоже помещение, где будут ставить шкафчики, где они переодеваются. Ну, все было все, рабочую Сюда. Самое основное то, что у нас появилось больше помещений, которые нам были нужны. Mm -hmm. Просто, необходимы, потому что нужно где-то хранить отдельно э, лекарства, которые получают старшая медсестра со склада. Их много. Отдельно у нас будет помещение для, для э, обеззараживания аппаратуры. Отдельно у нас будет помещение, где мы можем отдельно выставить и чинить аппаратуру. Здесь действительно очень много. Всім та примушість вийти більшої реанімації повертається Перша хвиля друга, і е, наразі е, все більше і більше з кожною хвилею е, кількість якраз з е, тяжким перебігом, яким необхідна не тільки кисень, а й підтримка реанімаційна. Це хворі з. Е, с... Супутню патологію, якщо кількість хворих буде зменшуватися, буде зменшиться кількість опорних лікарень. А ми можемо може бути одна, такі нас зараз є реанімаційна, Бачите, вже практично все вони вже зробили з ремонт. Двадцять наразі, якщо буде необхідно, в цьому 18 вісімнадцять 18 тепер у нас киснева магістраль проводиться. Ми заводимо кисень сюди. Ліжка у нас уже є.